Вы когда-нибудь задумывались, что истинный язык любви не нуждается в словах? Карл Юнг, один из величайших исследователей человеческой души, обнаружил, что подлинная любовь проявляется в основном через бессознательные сигналы, жесты и поведение, которые невозможно подделать, потому что они исходят из глубин нашего бессознательного. Часто тот, кто любит по-настоящему, даже не осознает глубины своих чувств, но его поведение выдает все. И если вы хотите научиться распознавать эти мощные сигналы и действительно понимать, когда любовь молчаливо присутствует рядом с вами, подпишитесь на канал. Мы поможем вам по-новому взглянуть на отношения и самопознание. Первый признак Юнг назвал эмоциональной синхронностью. Когда вы находитесь в глубокой связи с кем-то, ваше поведение начинает почти волшебным образом совпадать. Вы начинаете дышать в одном ритме, неосознанно копировать жесты друг друга или даже угадывать мысли до того, как они будут произнесены. Это не совпадение, это знак того, что ваши души соединяются на более глубоком уровне, за пределами разума и слов. Эта гармония возникает спонтанно и свидетельствует о глубокой, почти духовной связи. Второй признак – это устойчивая позитивная проекция. Когда кто-то действительно вас любит, он видит в вас то, что вы, возможно, сами в себе не замечаете. Истинная любовь не просто принимает ваши недостатки, но и видит в ваших уязвимостях потенциал того, кем вы можете стать. Даже в самые трудные моменты, когда вы сомневаетесь в себе, любящий человек продолжает видеть вашу лучшую версию и верить в вас. Эта проекция – не слепая идеализация. Это признание того, что, несмотря на недостатки, вы достойны любви. Видя в вас лучшее, любящий человек помогает вам расти в это лучшее, пока вы сами не начнете так себя видеть. Третий признак – это тотальное присутствие. В мире, где доминирует отвлечение, быть по-настоящему с кем-то в данный момент стало редкостью. Когда кто-то любит вас по-настоящему, качество его присутствия преображает. Человек полностью сосредоточен на вас, впитывая каждое слово, каждую эмоцию. Кажется, что в этот момент остальной мир исчезает. Такое присутствие нельзя подделать. Это не представление, а искренняя отдача себя общему моменту. И это явный признак подлинной любви. Четвертый признак – это интегративный конфликт. Истинная любовь не избегает разногласий. Наоборот, она находит силу и рост именно в них. Когда два человека действительно любят друг друга, они не боятся выражать свои различия. Важно не соглашаться во всем, а уметь проходить через разногласия с уважением и пониманием. Любящий человек будет слушать вас, даже если не согласен, стремясь понять вашу точку зрения, а не выиграть спор. Вместо того, чтобы ослаблять отношения, правильно разрешенные конфликты заставляют любовь расти, создавая более глубокое понимание между партнерами. Пятый и самый главный признак – это сострадательный отклик на уязвимость. То, как человек реагирует на вашу уязвимость – самый подлинный тест на любовь. Когда вы открываетесь и показываете свои самые глубокие страхи и слабости, любящий человек не отстраняется и не осуждает. Он приближается, создавая безопасное пространство для вашей боли. Он не пытается подчинить вас или преуменьшить ваши чувства, а просто остается рядом. Если вы когда-либо чувствовали, что вас принимают в момент слабости, вы испытали этот вид любви. Вы хотите продолжать открывать для себя эти глубокие признаки настоящей любви? Подпишитесь на канал. У нас есть невероятный контент, который поможет вам жить более осознанно. Активируйте уведомления, чтобы не пропустить новые размышления о том, как понимать любовь на более глубоком уровне. Будьте в мире с собой. И до скорого!